Пропадешь. Не смей дразниться. Да ты себя увидела в воде. Прекрасен, всемогущий. Тебе ли унижаться и бегать за добычей? Издай приказ, чтоб звери сами приходили. Я знаю без тебя. Приказываю объявить. Немедленно! Желая блага подданным своим, отныне я не буду охотиться за вами. Вы, звери, сами в знак благодарности должны заботиться о пище для меня. По жребию вы можете решать, кого я должен скушать в этот день. За ослушание смерть. Всемилостивейший лев. Вот кому достанется пустой орех, тот и пойдет ко льву. Thank you.
Нет. Лучше я пойду. Постойте! Так нельзя! Поодиночке все мы пропадем! Так как же быть? Куда? Утонешь, пропадешь! Придумал! Идемте все смелее! Смелее! Ждите здесь меня, а я пойду один. Великий царь, прости и выслушай меня. Я вел к себе большого кабана, но по дороге встретил льва чужого. Он отнял у меня твою добычу. Здесь лев другой? А ты сказал, что мне ведешь добычу? Я говорил, но он не хочет слушать. Тебя грозился растерзать. Другой лев? Где он? Идем, идем, идем. Я покажу, где он. Ты кто такой? Как ты посмел войти в мои владения? Мои владения? Твои владения? Я. Твои? И. Так смерть тебе! Смерть тебе! Thank you.